Сегодня одна девушка подарила мне кое-что для того, чтобы я не обижалась или не держала зла на одного мужчину. Как вы думаете, что это? Вот сейчас я шла, мне в пакет заглянули парни, которые шли навстречу, и на них это такое впечатление произвело. Я сначала даже не поняла, думала, что я им понравилась, а оказывается, это впечатление на них произвела эта вещица. Сейчас покажу. Ну вот, собственно, смотрите. Такие мужские бедра с такой, ну, я так понимаю, маленькой пиписькой. Дело даже не в том, что она маленькая, да, девочки, а в том, что она тоненькая. Ну, ладно, я поставлю ее на стол и буду хранить в ней конфеты.